Только что, уважаемые жители города, мы с вами наблюдали расширенное совещание наших глав по поводу нашего леса, точнее, свалки, которая тут была. Не знаю, чем это закончится. Обещали две недели все исправить. сыпать песочком, сделать тут классненько. Договорились об оселенении. Ну посмотрим, как они это все сделают. Мы будем я думаю, это было просто показательное выступление наших э, глав в, в управленческом корпусе. Вот, поэтому, ну, хочется верить лучше. Надеюсь, что-то изменится. Но мы как э, минимум уже приложили все усилия, которые вот, собственно, приводят к тому, что начинает шевелиться наша власть, начинает по чуть-чуть что-то делать. И это не может не радовать. Поэтому. Агитирую всех жителей города, объединяйтесь, выходите из домов, поддерживайте нас, потому что мы сила вместе, мы едины и мы непобедимы. Потому что а, кроме как людей и объединения этих людей, а, власть ничего не боится, поверьте мне. С вами был Игорь Дунайский, до скорой встречи. Еее!